Я когда Господь Бог учени души их и держа праведнию покаяются. Милости Божие, Царство Небесное, оставление грехов у Христа бессмертного Царя и Бога нашего проси. Приворожанин, киевский студент. Здравствуйте. Я буду краток и в некотором смысле, наверное, как его Я ездил на самые... Я был участником самых жестких событий последних дней на Майдане. Я вчера приехал в Криворог. Я не был как представитель Криворожского крыла, но нас там было четверо в Киеве. Трое ребят еще остались там, я приехал домой ненадолго. Я хочу рассказать, как было это от меня. В общем, мы находились каждый день на Майдане, спали по 2-3 часа, спать было почти невозможно, ездили домой. И в тот расстрельный день мы были на Майдане до 6 утра. До 6 утра мы были на Майдане в расстрельный день, мы устали, сутки не спали, решили поехать отдохнуть на пару часов. Увидели, что возвращаясь, едут из областей франковцы, едут львовцы, Едут Западная Украину мужчины, готовые ко всему. И мы ждали штурма на часа два. Мы думали, будет контратака Майдана. Мы проснулись в 10, приехали, а ребят уже положили. И как говорил человек до меня, первые люди пошли, легли под пулями снайперов. Шли люди их забирать, ложились под пулями снайперов. Шли люди забирать и тоже ложились под пулями снайперов. В чем будет противоречивость моего выступления? Неужели за три месяца никто не мог закупить ящик дымовых гранат, чтобы можно было сделать завесу, для того, чтобы забрать этих ребят и чтобы дальше они не ложились? Это было сложно сделать оппозиции. Я хочу сказать, народ, не верьте никому. Можно верить тому, кто стоит рядом с вами плечом к плечу. Революция, разворачивающаяся в наших сердцах, не должна затихнуть. И мы не должны дать никому нами управлять. Мы независимый, сильный народ. Правильно? Так. И помните, помните, пожалуйста, что те люди, которые легли тянет небесная сотня, она смотрит за нами. Она останется в нас. И мы должны прожить так, чтобы не дать их забыть, чтобы быть достойными, достойными их памяти. Теперь, пожалуйста, творите революцию. Не давайте взяток, не мусорьте на улицах. Не давайте совершаться преступлением на ваших глазах. Не будьте, не будьте равнодушными и не будьте рабами. Не давайте никому вами управлять. Мы Евлыка, украинская сборы нация. Мы украинский народ. Нації не ворогання позачергової сесії міської ради з метою долучення до роботи виконкому міської ради, виконкому районних рад та постійних депутатських комісій наглядо... наглядового органу, створеного із представників майдану до часу. Переобрання нового голови та нового складу міської ради, забезпечити виконання теперішнім складом виключно питань функціонування інфраструктури міста, заборонити прийняття будь-яких політичних рішень, установити мораторій. На приватизацію комунальної власності. Негайно змінити редакційну колегію та редакційну політику комунальних закладів ТРК Рудана та газети Червоний гірник». Призначити головними. Представників Майдану терміново надати ефір представникам майдану для озвучення наших вимог. Хто за такі вимоги? Прошу голосувати! Одностайно, чи є хто проти? Одностайно, ми не будемо збирати підписи. Ми будемо, ми підпишуть наші представники. Але я запрошую всіх бажаючих завтра на 15-ту годину до міськвиконкому. Ми будемо вручати ці вимоги. Рада Майдану забезпечить, щоб до Майдану вийшли представники влади, не ми щоб ходили по коридорам. А вони вийшли до нас і взяли у нас з рук ці вимоги. Тобто завтра, у 15-ту годину, біля міськ виконкому.